Звездные войны. Война клонов. Великие лидеры вдохновляют других на великие свершения. Война расколола эту сторону. Армии Республики необходима новая база в Тейдариенские переговоры на пока что нейтральную Луну. Погоди. Не все. Но ты Mozilla. Это не я. Софт глючит. Мы вне зоны огня. У нас есть кое-что для них. Вера есть вопрос убеждений, а не выбора. Кораблей погибли в результате безжалостных атак, после которых в живых не остается ни. Джедаев посылает магистра Пло Куна упредить следующий удар. Нет, не так. Этот туда, а этот сюда. Точно? Не сделать бы хуже. Как? Можно сделать еще хуже. Повторяю, нас атакуют. Кто-нибудь слышит? Наш аппарат захвачен! Наш аппарат захвачен! Вперед, ребята. Наши координаты 12 в точке 2.6. Скрываем консервы. Полетели. Капрал, там еще одна капсула. Похоже, это последний. Пора заканчивать. Эй,
А что Джедаев делает снаружи? Пора их плющить. Вперед! Я готов, босс! Ух ты! Отведайте лазера! Что ж, генерал, мы вляпались в очередную передрягу. Мудрость легко обретают те, кто не ослеплен собственным эго. Смертельное оружие в действии. Военный корабль сепаратистов злорадства и просторы республики, уничтожая все на своем пути. После крайне рискованной спасательной операции Энакин Скайуокер готов генерала Гривуса. Мы лишились энергии. Тень 2 готов. Тень 3 готов. Тень 4 готов. Тень 11 готов. Тень 12 готов. Бродсайд, если вернемся, я проставлюсь. Уже чувствую вкус напитков.
Пустой супчик. Видно хоть что-то? Я всегда знаю, куда лечу. Да? И куда же, Бродсайд? Я лечу бомбить линкор. Как их тут много! Зацепило! Стабилизатор вылетел! Порядок, справился! Понял, босс. Всего лишь царапина.